Тамара пишет, пусть гость ответит, какая была любовь в кавычках украинцев к своим соотечественникам в Запорожье, к мирным людям, которые высказывали свою точку зрения, не отказались от нее. Это были замашки зверей и не людей. Ну, это, видимо, я так понимаю, Евгений, камень ваш огород, когда вы были губернатором Запорожской ну, области, однако я не совсем нет, понял. Это что... не мой огород, это вопрос, потому что я ассоциирую с Запорожской областью и очень этим горжусь. Наверное, речь идет о вчерашнем противостоянии, когда окружили так называемую Славянскую гвардию. Как бывший молодой человек, бывший, я очень. Мне жал, я знаю этого Тимченко и все это окружение. это... И с места я получал вчера, мне болит за Запорожье, я получал все время, он тайм от силовиков и от руководства области, что там за ситуация. Это никакая не славянская гвардия, это просто за деньги бандиты. Этой славянской гвардии это было одно название при мне, и они у меня жили за Можайском, когда я был губернатором. Понимаете? Причем толерантно и тихо. Просто обез... народ настолько накален, что вот их появление. В Запорожье в таком количестве? И то, что это не соответствует волеизъявлению людей, вызвало такую реакцию. К чести Службы безопасности Украины, ну и милиции, они как-то сдержали людей от суда линча, от самосуда, и это правильно. Но это была нормальная иллюстрация, что Запорожье всегда было украинским городом. Пугает другое. Я сегодня разговаривал с Одессой много раз и по, со спортсменами, и с политиками, и с бизнесменами. Там много известных к примеру, автогонщиков. Ситуация в Одессе накаляется с каждым днем. И это на фоне тех сообщений, что в Приднестровье перебрасываются спецназ российские. Вот за Одесса это будет очень серьезно. Потому что следом Николаев, где больше проукраинские. Я слышал разговор, я не против референдума. Да пусть будет референдум. Народ Украины скажет, что он за единую Украину. Потому что даже не профессионалу видно, что это проплаченные люди. В основном. Просто используют людей и их незнание. Проблема Донбасса, Запорожья, вот этих регионов, вот надо об этом иметь смелость говорить. Это люди, это 20-30-е 20, годы, это переселенцы Товарищам Сталиным на индустриализацию. Там очень много людей, как и в России, не было за границей. Там очень много депрессивных районов. Эти люди не знают, как живет Европа, как живет весь мир, их все время обманывали. Они знали копанку. Я закончил горный институт, хоть и машиностроительный факультет. Копанку и водку я был в шахте. Этим людям не дают культуру и не понимают, что никакая разница русский, украинский, английский, русский китайский, чем больше человек знает, тем он сильнее. И у этих людей не было никогда. И слава богу, в Донбассе нет, я уверен, сегодня желания какого-то сепаратизма. Я вам скажу больше. Крупному капиталу тоже не нужно в России. Они понимают, что сегодня, к сожалению, деньги, крупные деньги бегут из России. И здесь они влияют на власть. У Путина они на власть влиять не будут. Просто мне кажется, к сожалению, это мое ощущение, что вот этот крупный капитал, связанный с Компартией и Партией регионов, просто пользуется, как и Россия использовала, нашу экономическую слабость, нашу расхрыстанность после спонтанной революции, которая произошла по воле людей. Оппозиция же подписала договор, а люди сказали, нет, мы не устали терпеть. Так вот, мы были ослаблены, появился крымский сценарий. Сегодня мы ослаблены Крымом еще больше и экономикой. Появился донбасский сценарий, которого никогда не было. Просто олигархи... крупный капитал пытается отвоевать все свои привилегии и заморозить их, и на этой почве договориться. Мы остаемся, но вы к нам не идете. Если это произойдет, мы не будем в Евросоюзе. И к нам не придут инвестиции. Вот все, что я вам могу сказать. Потому что Мир и Европа от нас устали. Они хотят, или мы находим духи, наводим правила игры одни для всех, или мы вот будем такой территорией, разорванной на куски. Мне очень жалко будет.